Общероссийского дня библиотек мы торжественно открываем Центр удаленного доступа к информационным ресурсам президентской библиотеки имени Бориса Николаевича Ельцина, библиотеки и архиве первого президента Республики Саха-Якутия Михаила Ефимовича Николаева в филиале Национальной библиотеки Республики Саха-Якутия. Теперь жители Якутии имеют еще больше возможностей соприкоснуться с общегосударственным электронным хранилищем, важнейшим документом по истории, теории и практике российской государственности, русскому языку, мультимедийному контенту президентской библиотеки имени Бориса Николаевича Ельцина. Слово предоставляется первому заместителю министра культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия Ноеву Афанасию Ивановичу. Добрый день, дорогие друзья. Итогенно это команда Гайдумджана Гаймитряем Катиластра. Мне очень приятно, ответственно сегодня присутствовать именно открытие Центра удаленного доступа к информационным ресурсам президентской библиотеки России, библиотеки имени Бориса Николаевича Ельцина. Дорогие друзья, у нас указом президента Российской Федерации 9 ноября 2022 года именно были на всю Россию объявлены именно наши духовно-нравственные ценности российского государства, российского народа, президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. И я считаю, что именно основы государственности, государственной культурной политики, они хранятся в государственных библиотеках. Именно наши библиотекари являются теми людьми, которые каждый день уделяют внимание, работают, создают именно духовное начало в человеке, когда они с первых дней принимают, когда открывается библиотека, каждый день гостей, читателей, так. И, безусловно, для нас очень приятно, что сегодня мы открываем Центр удаленного доступа для библиотеки архива нашего первого президента Михаила Ефимовича Николаева, именно для того, чтобы наши читатели, наши дети, кто приезжает, кто здесь работает, так, они имели возможность читать и делать свои, может быть, научные открытия, какие-то новые мысли будут появляться, да, основываясь именно тех документов и тех материалов, которые хранятся в библиотеке Бориса Николаевича Ельцина. Именно президента, который основал новейшую историю российского государства, когда распался Советский Союз, когда Россия объявила суверенитет и взяла на себя всю ответственность будущего именно своего народа, российского народа. А именно наша связь с Россией, которую мы будем отмечать скоро 400-летие вхождения Якутии в состав России, оно в новейшей истории написано именно своей деятельностью, яркой работой и неоценимым, так как вот работой нашего первого президента, который сделал все для того, чтобы сохранить нашу республику одним из лидеров Дальневосточного федерального округа России, одним из самых сильных субъектов Российской Федерации. Поэтому, Олег Леонидович, мы вас сегодня приветствуем. Вы видели, как вас радушно встретили именно наши бабушки, те люди, которые хранят культуру, духовность якутской земли, именно Хангаласской земли, родины нашего первого президента. И именно вот те основы, которые заложены у нас
в генах, в духовности, оно всегда проявляется, когда мы встречаем высоких гостей. И мы очень надеемся, что то начало, которое мы сегодня открываем, начинаем, оно будет все больше и больше давать возможности благодаря развитию новых информационных технологий для развития нашей республики, для укрепления именно государственности российского. Спасибо большое, всем счастья и добра. Слово предоставляется директору департамента по работе с регионами, директору филиала президентской библиотеки имени Бориса Николаевича Ельцина в Тюменской области Олегу Леонидовичу Шору. Добрый день, уважаемые коллеги, дорогие друзья. Ровно 10 лет назад в торжественной обстановке был открыт региональный центр президентской библиотеки имени Бориса Николаевича Ельцина на базе Национальной библиотеки Республики Саха-Якутия. И сегодня мы делаем следующий шаг в развитии наших двусторонних отношений. Центр доступа, который будет функционировать в Николаев-центре, безусловно, будет способствовать развитию интеллектуального потенциала, будет способствовать снижению проблемы цифрового неравенства. И именно здесь у нас будет возможность получить доступ к более чем 1 миллиону единиц хранения из фондов первой электронной национальной библиотеки России. На сегодня это свыше 90 миллионов сканов. Всего в нашей стране в 85 субъектах Российской Федерации уже открыто и функционирует свыше 1500 центров удаленного доступа. Также площадки открываются и на международном уровне. В 32 странах мира наши соотечественники и все граждане, которым интересна русская культура, российская история, вопросы российской государственности, безусловно, могут обратиться в эти центры доступа и получать необходимую там информацию. Но для нас на сегодня чрезвычайно важным является повышение востребованности использования этих ресурсов. Доступ – это хорошо. Важно, чтобы этот доступ в системной основе был востребован. Поэтому мы активно развиваем межведомственное взаимодействие, в первую очередь по линии, конечно, системы культуры и системы образования. И это способствует историческому просвещению, в том числе всех участников образовательных отношений. И подрастающее поколение, и специалисты системы образования, и родительская общественность. Мы надеемся и уверены в том, что центр, который сейчас будет открыт здесь, на этой площадке, будет активным среди этого большого количества на территории всей нашей страны. Со стороны президентской библиотеки, конечно, мы будем оказывать всестороннее содействие для дальнейшего развития наших отношений. Спасибо. Уважаемые дамы и господа, для торжественного разрезания ленточки приглашаются Шор Олег Леонидович, директор департамента по работе с регионами, директор филиала президентской библиотеки имени Бориса Николаевича Ельцина в Тюменской области, Максимова Саргалана Васильевна, директор Национальной библиотеки Республики Саха-Якутия. Читальный зал президентской библиотеки имени Бориса Николаевича Ельцина. Приглашаю всех в электронный читальный зал. Доступ ко всему собранию учреждения осуществляется через систему электронных читальных залов. Большая часть ресурсов представлена в свободном доступе
на учебные порталы свидетельники с соблюдением требований действующего законодательства. Дома есть 4 рабочих места, выделенных скоростным каналом для связи работы фонда. Также у нас имеется стойка оператора, где будет осуществляться регистрация посетителей с выдачей персональных логинов и паролей для входа в электронную читальную залу. Оператор будет оказывать информационную услугу, где пользователям предоставят консультации по всем вопросам тематического патологического и иных вопросам поиска по информации. Спасибо за внимание. Спасибо большое. Сейчас переходит к этому разрабатывать нашу отечественную систему. Вот, то есть молодцы, вы поставят по новой. То есть таких площадок попросить. Которые по новой. Да, их просто по пальцам должны быть. У нас здесь, вот как Оксана Николаевна сказала, она проходила стажировку в президентской библиотеке вместе с Анной Федоровной из национальной библиотеки. Мы здесь поставили 4 компьютера, в целом у нас 3 компьютерных зала, они небольшие, в целом 12 компьютеров, они в принципе все имеют доступ. Все имеют доступ, да, высокоскоростной.